Yoga, Господине нашего, Сокопряске, Женише, Митрополите, Иларионе,
Thank you.
славь я, Господь, заступит меня, не убоюсь от тем людей, о кресло падающих на меня. Воскресни, Господи, спаси меня, Боже мой, я хотел подразделить себя враждующими в суе, зубы грешников сокрушив еси. Господи, и спасение, и на люди Твои, благословение Твое, азу смух и спах, послав я, Господь, заступит меня. Господи, да не ярости Твои обличишь меня, неже гневу Твоим накажешь меня. Яко сила Твоя, узошь во мне, утвердились и на мне руку Твою. Не си сильный плоть в моих лица гнева Твоего, не с мира в костях моих и в лица грех мои. Яко беззаконие мое, прежде за то, что голову мою, яко бремя тяжкое, тяготеши мне. Восмердевшие и соединившие раны моих лица безумие моего, по следах и стекох до конца весь день сия твержда. Я глядывая моя, наполнившая за поругание, и не си сильный плоть мои, а злобен бы их и смирись и дозела, как бы воздыхание сердца моего. Господи, пред Тобою все желания мои, воздыхание мое, от Тебе не утаися. Сердце мое смятеся, остави меня силу моя, и свет очи мои, и Твой не со мною. Друзья мои, и искренние мои, приемные, приближившиеся и старше, и ближние мои, это речи мне старше, и нуждавшиеся, ищущие душу мою, и ищущие злая мне по глуху суетное, и льстивый весь день получавшийся. А же я как дух не слышу, я к ним не отрезаю у своих, и бых я как человек не слышу, и не беру все своих обличения. Я как на тебя, Господи, уповал, ты услышишь, Господи, Боже мой, я крепко никогда порадует мне сообрази мои, никогда подвижаться ногами моим на мере или речи ваша, я как аз на раны готовил, болезнь моя предо мной и извину, я как беззаконие мое, аз возвещу и подвигусь, а грехи мои, врази же мои живот и укрепись, пачи мне, и умножишься мне, видящий меня без правды, воздающий мне зла и возлагаю, а Бога в мне, за негодя благословению. Не оставь мне, Господи, Боже мой, не оступи от меня, возьми помощь мне, Господи, спасение моего. Не оставь мне, Господи, Боже мой, не оступи от меня, возьми помощь мне, Господи, спасение моего. Боже, Боже мой, Тебе утреннего жида, Тебе душа моя полна, Боже свое, Тебе плоть моя земля пустит, и не проходни безвольни. Так восетими виси Тебе, видите силу Твою и славу Твою, як лучше мне освоить в паче живот, усни мои повалить Тебя, так благословлю Тебя в животе моем, о именем Твоим воздержу руки мои, як тука и масти да исполнится душа моя, и устам радость и восхвалится уста моя, аще поминать на постели мои, но ты не получався Тебя, и побоись и помощник мой, и в крови крылу Твою зарадуйся. Припе душа моя по Тебе ближе приятельница Твоя, Ти же в свои скажи душу и мнину преисподней земли, предадятся руки, оружие, час сидится в углу, сажа возвеселится, бой закупалится всякой миссии, як и загрязившийся уста глаголышек неправедное, но ты не поучався Тебя, и побоись и помощник мой, и в крови крылу Твою возрадуйся, припе душа моя по Тебе ближе приятельница Твоя, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки вековыми. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Round about me like water, all the day long they compass me about together.
Thou hast removed me far from my friend and neighbor and my acquaintances because of my misery. O Lord God, my salvation, my day that I cry in my night before thee. Let my prayer come before thee, my God, that ear unto my supplication. Bless the Lord of my soul and all that is within me, bless his holy name. Bless the Lord of my soul and forget not all that he hath done for thee, who is gracious unto all thy iniquities, who healeth all thy infirmities, who redeemeth thy life from correction and crowneth thee with mercy and compassion, who fulfilleth thy desire of good things, thy youth shall be renewed as the eagles. The Lord performeth deeds of mercy and executeth judgment for all them that are wrong. He hath made his ways known unto Moses, unto the sons of Israel, the things that he hath willed. Compassionate and merciful is the Lord, long suffering and plenteous in mercy. Not until the end will he be angry, neither unto eternity will he be wroth. Not according to our iniquities hath he dealt with us, neither according to our sins hath he rewarded us. For according to the height of heaven from the earth, the Lord has made his mercy to prevail over them that fear him. As far as the east is from the west, so far hath he removed our iniquities from us. Like as the Father had compassion upon his Son, so hath the Lord had compassion upon them that fear him. For he knoweth whereof we are made, he hath remembered that we are dust. As for men, his days are as the grass, as the flower of the field, so shall he blossom forth. For when the wind is passed over it, then it shall be gone, no longer will it know the place thereof. But the mercy of the Lord is from eternity, even unto eternity, upon them that fear him. And his righteousness is upon sons of sons, upon them that keep his testament and remember his commandments to do them. The Lord in heaven hath prepared his throne, and his kingdom ruleth over all. Bless the Lord, yea, his angels, mighty in strength, that perform his word to hear the voice of his words. Bless the Lord, yea, his hosts, his ministers, that do his will. Bless the Lord, yea, his works in every place of his dominion. Bless the Lord, my soul, in every place of his dominion. Bless the Lord, my soul. O Lord, hear my prayer, give ear unto my supplication in thy truth. Hearken unto me in thy righteousness, and enter not into judgment with thy servant. For in thy sight shall no man living be justified. For the enemy hath persecuted my soul, he hath humbled my life down to the earth. He hath sat me in darkness as those that have been long dead, and my spirit within me is become despondent, within me my heart is troubled. I remember days of old, I meditated on all thy works, I pondered on the creations of thy hands. I stretched forth my hands unto thee, my soul thirsted after thee like a waterless land. Quickly hear me, O Lord, my spirit hath fainted away. Turn not thy face away from me, lest I be like unto them that go down into the pit. Cause me to hear thy mercy in the morning, for in thee have I put my hope. Cause me to know, O Lord, the way wherein I should walk, for unto thee have I lifted up my soul. Rescue me from my enemies, O Lord, unto thee have I come for refuge. Teach me to do thy will, for thou art my God. Thy good spirit shall lead me in the land of uprightness. For thy name's sake, O Lord, shall thou quicken me. In thy righteousness shall thou bring my soul out of affliction, and in thy mercy shall thou utterly destroy my enemies. And thou shalt cut off all them that afflict my soul, for I am thy servant. Hearken unto me, O Lord, in thy righteousness, and enter not into judgment with thy servant. Hearken unto me, O Lord, in thy righteousness, and enter not into judgment with thy servant. Thy good spirit shall lead me in the land of uprightness. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, come now and ever, and unto the ages of ages. Amen. Alleluia, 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 glory to thee, O God. Alleluia, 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 glory to thee, O God. Alleluia, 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 glory to thee, O God. In peace let us pray to the Lord. Patriarch
Glory to thee, O Lord.
Пред знаете, че ти не си си безплодни, че знага славния пророка, предвече Христителя Иоанна, пред славних и всехвальних Търга Верховных апостол Трай Папа и прочих славних и всехвальних апостол, и Иже Господи за Святителей Вселенских учителей, Василия Великого Григория Богословия за Пустого, и Иже Отца нашего Николая, архиепископа Великистого Творца, святых гробных апостолов Фоди Кирилла Первоучителей Советский, святого благоверного гробного апостола Великого князя Владимира и блаженной Великой Российской Ольги, и Иже Воскресе за Шосия Российского Творца, Михаила Петра Алексея, Ионы Филиппа Макмара, Дмитрия Петрона Тихона, Феодосия Сафра Мегена Петерия Великетти и Иоанна, и Иже Воскресе за Шосвятителей, Тихона Патриарха Московского Исповедника, Священного Мучка Владимира Киевского, Вениамина Иосифа Грации, Андроника Первского, Германа Тобольского, Исповедника Петра Критийского, Кирилла Казанского, Агафана Ярославского, Священного Мучка Пресвитера, Иоанна Иоанна Петра и Философа, и всех священных мучеников молодых, Исповедников Церкви Российские, Святых Славных и Братных Мучеников, Святого Славного Великого Мученика, Патриарха Святого Георгия, Ага Великого Мучка Святителя Пантелеймона, Ага Великого Мучка Артемия, Святые Великие Мучки Варвары, Святые Великие Мучки Екатерины, и святых благоверных российских князей Старцетельца Бориса Глеба и Игоря, и святых благоверных Старцетельца Святого Мученика Николая, Царица Мучка Александра, Царевича Алексея, Царевича Ольга Татьяна Марина Анастасии, святых преподобного Мученика Снегини и Северной Ины Дни Варвары, и всех того Мучков Российских, преподобных и Богоносных Отец наших Антония, Феодосия, прочих творцев Печерских, преподобных и Богоносных Отец наших Сергия, Игумена Радовского Творца и Серафима Зровского Творца, преподобных и Богоносных Отца нашего Иева и Игумена Четворца Почаевского, преподобных и Богоносных Отец наших Афанасий Макарий Афонский, Засима Саватий Соловецкий, Сергий Гема Баланский, Паисий Величковского, Лева Макарий Бросик, Божий Царцев Оптинский, преподобных и Богоносных Отец наших Антония, Ивлевича Творца, Германа Лясу Творца, Ивана Лещика Романа Стыкнадзе, Исаак Викрия Васильевны, Святого Правильного Отца нашего, Иоанна Христианского Творца, Святого Блаженной Матери наших Стени Петербургской, Батрины Московские, и Жорского Отца Божьего Святителя, и Иоасафа Благородского, и Иннокентия Митрополита Московского, Николая Архиепископа Японского, Иоанна Архиепископа Шанхайского, и Сан-Франциско Святого Творца, и Жорского Отца Божьего Святителя, Ионы Епископа Львовского, Филарета Митрополита Московского, Феофана Епископа Вышнего Затворника, Игнатия Епископа Кавказского, Николая Епископа Римского, святитель Льва Пака Римского, муж Льва и Пари Гория Татарский, святитель Агапита Исповедника и Епископа Сенатского, и мученик Виктор Тарафея Федула и Агриппы, священномучка Абида Епископа, святителя Флавиана Епископа Патриарха Царградского, святителя Болмана Епископа Лидисварского, Преклонного Власия Афонского Крымляка Смыха Кромского, святитель Николая Каликоса Крызинского, преподобного Владимира Исповедника, мучицы Ирины, святые праведные Бога Отец, таким наверное всех святых Твоих, молим Тебя много милости, Господи, услыши нас, грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Народа, Сына Твоего,
Thank you.
Vigil,
Oh,
славы, победы и мощи преподобные Боже нас, Отец наш, благодаря любви и князя Александра Невского, праведный Бога, Отец, каким детский святый, помилуй и спасет нас, и поблаги человека любец. Аминь. Великого Господина и Отца нашего, Кирилла, Сердечного, Патриарха, Господа, и Сия Руси, и Господина нашего, Высокого Преосвященничества, Кирилла, Кирилла, Митрова, и Господа, и Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй,
хвосты и любви наши честь и любви, не исправь уже наши заповеди в них, души наши, святите места, чести, помещения, и избави мы все чисти, избави нас от всех исходных.